Президент это когда-то когда кто-то отшельник. Президент это он очень много денег зарабатывает. Президент это он людей всех э, командует людям. Это директор. Это тот, который э, всех плохих об, об, расспрашивает. Он может рассказывать всем людям что-то. И что <сосправление> сломалось. Там еще что-нибудь, ну там щекнет. еще президент принимает решения. Да. И взрослые и все остальные. И вот он, он когда президент. Может президент, быть. президент президент это он... это это человек который правит нашим вместо царя он объявляет всякие законы президент это такой сыр это а тот кто управляет страной. это когда кто-то потерялся и следит за клетком как мэр президент он работает на работе говорит что же І вона вже казала говори, говори що треба вбирати на вулиці. Президент це говорить, коли наступить новий рік. Коли, що буде зараз? Чи будуть дощі, чи не будуть, бо він каже, що розпускається треба, чи ні. Мы его с Ладно, дядя Украины. А президент делать людей веселых, хороших. Президент поправляет на посылки. И дальше. Президент это еда. такая еще охрана есть. Президент, президент на маркете может быть. Или президент на работе. Еще президент принимает решение. Это он, человек... Он готовит еду. Он готовит еду и, и дает деткам. И купляют его. А интуиция, я уже знаю, это когда-то кто-то знает, что где-то кто-то потерял что-то. Да. Это большой способ, чтобы люди были здоровыми, их красивыми, мудрыми. Интуиция это наука, занятия на разные. Интуиция это когда люди бывают. Будут здоровы, и лечится эти хоробы. Если у них болит болит животик, там голова, горлышко, то они лечится.